какие-то интересы, они чей-то чей карман или карманы намного как бы выше, чем там какая-то война в Украине для кого-то. Либо же ну тяжело сказать, как оно пойдет. По большому счету, если вот так дальше, по картам смотреть, толку от этого не, э, толку и пользы для Украины во всяком случае это не принесет. Любі глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Леона Захарченко, з нами сьогодні таролог Олена Бюн. Пані Олена, дуже рада вас бачити. Вітаю. Вітаю. Дуже багато питань насправді у нас зібралося сьогодні. Першочергово хотілося б поговорити про нещодавну заяву Трампа. Він сказав про те, що зробить все можливе для того, щоб припинити війну в Україні до Великодня. Давайте все ж таки подивимося, наскільки це вирогідний сценарій і яким чином він збирається це зробити. Ну, тут, видите, тут двойка выпадает, сомнения. Тут есть такие сомнения. Это точно так же, как его громкие заявления, что он, ну, сразу, да, как он выиграл на выборах, что он быстро остановит. Uh -huh. Видите, а здесь, в лучшем случае, это может быть подвесить ситуацию с войной. То, что нам очень, ну, этого нам нельзя делать, потому что та, что вот эта сторона агрессивная, наберется сил. И это угроза не только для Украины, еще раз. Это, это именно тогда угроза идет и странам НАТО, то, что вот граничит с э, Беларусь, и вот в таком плане, в том числе. Я просто делала на эту тему расклад. Видите, они все время показывают, что у нас здесь еще есть белые пятна не все так просто, как он думает, совершенно. И, во-первых, здесь нет искренности в том, чтобы именно закончить войну, ну, вот, потому что, ну, если ты, как это... Любишь страну, да, уважаешь страну. Я не говорю сейчас про Украину вообще. Тоді ти робиш все, щоб це прекратити. А відео, які зараз заявлення ділянки я хочу то, я хочу присоєдини то, я хочу це. Чим він, собственно, отличается від от агресивної політики Путіна? Але попри це також з'являлася така інформація про те, що угода між Україною та Росією дійсно може відбутися навесні. Чи будеться угода, якою вона може бути? Именно между Украиной и Россией? Так, так. Мирно угодно между Украиной и ТАРЭК. Можно? Сейчас нет. Сейчас как бы это... Видите, переговоры идут ну, сначала на высоком уровне с одной стороны, а потом с другой. Ну, давайте так. Здесь шанс есть такой при условии, если поменяется власть в России. Вот если она поменяется весной или в самое ближайшее время, так оно есть возможность, они все равно карты показывают, что есть так, ну, видите, тут карта выбора, то есть как оно пойдет, э, что тогда это может неожиданно закончиться. Да. Еще такой сценарий, он остается, как раньше. Но, видите, тут очень много неизвестного. Во всяком случае, э, тут мы делаем все, что мы можем. Ну, взагалі... взагалі... Чиї амбі... амбіції, чьї-то чи інтереси, вони... карман або кармани намного вище, ніж якась війна в Україні для кого-то. На превеликий жаль. А взагалі є ймовірність того, що найближчим часом влада в РФ зміниться? Давайте подивимось. Зміниться власть. Они так долго это показывают, понимаете, у них ага. такое жесткое противостояние там идет. Понятно, что там все равно придет тот же, да, дьявол, как мы уже много раз говорили, но с которым еще можно разговаривать. Действительно, власть в России поменяется. Ну, да, видите, тут такие карты показаны, что оно идет все к этому. Но еще все время они показывают э, самый главный козырь, но ну, один из главных козырей, которые должны быть у Украины, или же может получить Украина, это <космех> перепрошую. Это действие украинских вооруженных сил. Я уже сказала, что я комментировать действия наших ребят вообще совсем не буду, потому что тут вот во многом сейчас зависит то, насколько получится у них воплотить определенные планы в жизнь. Это тогда сыграло бы огромный плюс в переговорном процессе. Мова зараз прокурщину? Ну да, да, именно то направление. Угу. То есть планы на сегодняшний день есть и чекаемо, чтобы они втиловались просто. Ну да, просто и все время, когда мы рассматривали, если вы помните, Курскую область, то они говорили, что есть цели, задачи, которые очень тяжело выполнить. Очень, но они пытаются выполнить, то есть они идут к этой цели. Понятно, какой ценой они идут, но будем надеяться, что у них все получится. З'явилась була така заява про те, що операція на Курщині взагалі може таки призвести до краху РФ, тобто Путін потерпить повністю невдачу, якщо все вийде так, як треба. Чи дійсно цього достатньо для того, щоб Росія потерпіла невдачу? Для них це знаєте, для них це як От для бика красна тряпка, хазяїні в этом не признаются. Я вже много разів говорила, але этом дійсно писала преса. что страна, не имеющая на сегодняшний день ядерного оружия, впервые в мире зашла на огромную территорию с ядерной такой, ядерной державой. И что они делают? Они ничего не могут сделать. Так, действительно, вот события в Курской области. Действие украинских вооруженных сил Он может привести к... Как... Ну да. Да, видите, здесь карта России, десятка мечей. Это должно послужить определенным событиям, которые должны развернуться там внутри. То есть вот то, что Россия получила удар в спину Сирия. Ну, по сути, Сирия это приговор для России. Только она как бы во временном отрезке, недаром же кто там кто-то из путинской власти говорил, кто владеет Сирией, тот владеет миром, да, ну что-то типа такого. Они ее потеряли. И вот дальше для них... Понимаете, как Кремль разрабатывает хитрые многоходовочки, только он достаточно подлые, низкие многоходовочки, то украинские вооруженные силы тоже разрабатывают да, вот эти многоходовочки, которые должны привести к успеху. Я очень надеюсь на это. Та будемо чекати, сподіватися. А, зараз хотіла би також дізнатися, як зміниться взагалі ситуація в Україні, чи зміниться взагалі після Рамштайну, тому що заяв було чимало, що там буде вирішуватись надзвичайно багато питань, які стосуються безпосередньо України. Чи відчуються ці зміни найближчим часом? Рамштайн змінить потрібна України. Рамштайн? Чтобы так глобально нет, к сожалению. К сожалению нет. И вот эта ситуация, понимаете, она ста... Такое впечатление, понимаете, что кому-то очень хочется развязать войну в Европе. Там есть такое, что Кремль будет поджигать Балканы там, где была, да, по картам, где было, Балканы были. Или же еще где-то. Понимаете, там такой вот, это какой-то глобальный интересный сценарий за всем этим, а он сейчас четко пр.. прослеживается. Теорий, ты что-то Ну, вполне возможно. Ну да, уже по тому, как начался Новый год, да, и то, как даже издание ⁇ Политику ⁇ опубликовало этих черных лебедей которые, ну, возможно, сценарий развития для мира в целом, то понятно, что этот год может быть намного хуже, чем тот, который был высокосным и который казался нам, что мы, он закончится и будет как-то по-другому. Я в целом говорю о мире, я сейчас не о Украине говорю. А давайте конкретизуем и подумаем, каким он станет для Украины, или будет он действительно гиршим за предыдущий в плане военных действий, ну, в плане так, экономики так. мы же понимаем, цены растут, э, все растет, тут угу. понятно, что оно Складно хуже становится, было. оно не лучше становится. Вот в плане военных действий ситуация в Украине 2025 году будет лучше. Ну, где-то он будет. Ну, я так понимаю, вот это сейчас пока ситуация тяжелая, да, вот это начало года, зима будет тяжелая. Это попытка, видите, склонить Украину, выбрать неверный путь. Вот даже переговорный процесс, это тоже ситуация с двойным дном. Нам говорят одно, а подтекст надо читать другим. Ну, по крайней мере, смотрите, давайте так. До лета, до лета он будет таким же, как, собственно, был и тот год в плане военных действий. Ну, так, таким тяжелым, я бы сказала. А там будем смотреть. Но ну, я образно взяла до лета. Ну, такая так, как. Так, так, да, так, так. так, мы будем все одно периодично переглядывать эти ситуации и более детальнейшее, понимать, как развивается ситуация. Новий вірус також починає поширюватися світом, чи загрожує він безпосередньо, Україні? і, Україні? і яка ціль цього вірусу? Чи дійсно він mm -hmm. буде ще потужнішим, ніж в свій час був ковід? Я робила такий розклад, Это... особливо дітям він для дітей, особливо немовля, діти. Це такой підготовний сценарій для того глобального, який намагаються розіграти в 2025 році. это что-то будет такое, да, более серьезное. Потому что по картам вот этот вирус, который они преподносят нам, он слабее, ну или же менее опаснее, чем тот, который был, о котором даже было запрещено говорить. И здесь видите, что здесь главная цель нагнать страха. Когда нагоняют на нас страх, иммунная система наша, естественно, за счет определенных элементов в нашем организме, она ослабевает, и нам легче подхватить всю эту заразу, но плюс еще плюс ситуация, то, что с войной связано. Отсюда тоже, та сторона тоже пытается нас запугать, да, таким образом манипулировать нами. Тут главное не вестись на это. Да, к сожалению, люди будут болеть, да, особенно детей надо беречь. Но это, это подготовительный момент. И видите, и с одной стороны, здесь какая-то вот получается такая интересная вещь, ведь они его планируют в глобальном плане, а для этого надо, я как понимаю, остановить войну, покончить с войной в Украине. То есть это есть тоже некий такой сигнал того, что мы будем надеяться, что этот кошмар все-таки кончится в 2025 году именно для Украины. Так, хочеться дійсно завершення, але головне, щоб потім не було плану, що гірше зробити і Україні, і світу. Зокрема, е, давайте також подивимося. Надзвичайно така болюча тема для України. Це все ж таки е, наші народні депутати і кількість фінансів, які в принципі ідуть з державного бюджету на отримання народних депутатів це їхні зарплати, е, помешкання, купу різних пільг. Чи все ж таки цього річ? Переглянуться питання щодо скорочення кількості народних депутатів по Верховній Раді України. Ви розумієте, я коли бачу, скільки їм визначають дені за жилье, за, аренда, так. за... Ж у нас бедные, mm -hmm. за всі такі бідні і нещасні, за проїзд. Вони в другому світі живуть, для них війни не існує. На жаль, так. Дополки да на фронте не будут, и их не ридни. Вот да, да. Что-то изменится для депутатов в Верховной Рады в 2025 году. А вы знаете, что-то должно измениться. Здесь идет башня. Может быть в прямом, может быть в переносном смысле. Все-таки мне периодически на Верховную Раду показывают башня. Ну, там падала же, но это там понятно, что там есть. Здесь, понимаете, что здесь э, э, тут еще от них какая опасность идет. Здесь, кто сидят в Верховной Раде, э, являются тайными спивучастниками э, той ситуации, чтобы раскачать ситуацию в стране. Не все, но там такие есть у нас. Э, по большому счету, смотрите, да, здесь будет кардинально негативные изменения для Верховной Рады, но это с приходом новой власти, ну, нового, нового президента Украины. Да, тогда это кардинальные меры будут при, приняты. А пока оно вот, пока сейчас как есть, да, так оно, к сожалению, пока мы такое будем наблюдать. Це ще не всі вибори, які вони нам можуть витягнути. Новий президент в Україні з'явиться вже після завершення війни? Чи все ж таки є ймовірність а, того, що інтересно. це відбудеться під час? Новий президент з'явиться під час війни в Україні. Ну, э, здесь это э, ту ситуацию, которую пытаются нам навязать извне и предатели изнутри путем убрать нынешнюю власть и посадить своего, да, в маски, которые вроде как... это. Здесь, ну, у них это не получится. То есть, видите, таким образом они, как Кремль считает, тогда Украина у них в кармане. Будет. Ну, за счет э, лагерного президента мы уже это проходили. Ну, по большому счету, это все-таки, я думаю, что когда... Тяжело сказать, честно. Но если логично, то после того, как закончится война. Выборы во время войны. Опять же, да, каким образом их проводить? Тут вопросы. Старший Аркан, Верховная жрица. Много вопросов, как их провести. Ну, и законно ли Старший Аркан справедливость? Так, будемо за цим всім спостерігати. А, також зараз надзвичайно багато надій покладають на зустріч а, Трампа з Путіним і кажуть про те, що ймовірно вона може таки відбутися навесні цьогоріч. Чи відбудеться ця зустріч, і чи дійсно можуть бути якісь суттєві зміни домовленості або повна зупинка війни після цієї зустрічі? це Фигуры Путина, потому что мы знаем, что так, это так, фигура. Да. фигура Путина. Там. Ну, гипотетически она может быть да, это как бы двойника карта, или же как кто-то, кто из власти, ну, с кем-то, может быть, каким-то образом, может быть, это какие-то переговоры телефонные, да, или по Skype, как вариант. Что это дает? Ну, они будут предлагать карта России будут предлагать что-то. Это могут быть территории. Ну, пока на сегодняшний момент либо этой встречи не суждено сбыться. Видите, здесь карта тупика. Либо же, ну, тяжело сказать, как оно пойдет. По большому счету, если вот так дальше по картам смотреть. Толку от э, не... толку і пользи для України во всякому случае, это не приніс дива не станеться. А, давайте зараз хочеться більш детальніше подивитися найближчий час до кінця січня місяця, якою буде ситуація, чи слід чекати позитивних а, зрушень, чи все ж таки досить напружено буде в січні. В плане опасности с воздуха... Тут так. и Обстрелы и наступы. Давайте эти два ключевых аспекта. Действия российских войск. Фронт. Действия российских войск. Ну, смотрите, на жаль, они могут, если мы говорим фронт, на жаль, они могут медленно, но продвигаться. Ну вот как сейчас, да, все-таки тенденция есть такая. Хотя им поставлена задача ускориться. Ну, ускориться нет. Причем это два направления или же изменить направление. Ну, все равно, что касается Донецкой области не получится у них. Все у них по пажу. Видите, тут это такая попытка, вот я так понимаю, до инаугурации. Смотрите, здесь то, что они делают, допустим, вот там, где фронт, да, в Украине, они попытка продвинуться. То же самое ситуация будет, то, что наши ребята находятся на их территории. Вот такое вот, вот здесь вот. Ну, то есть, да, они могут продвинуться. Попозжу, это не, ну, немного. с Хотя... выключено на тех территориях, на каких сейчас есть рух, не да. наступ на новых. Они сейчас делают ставку на то, чтобы раскачать ситуацию в определенных регионах. Ну, вот, как, допустим, Одесская, то, что уже было, все время карты показывают, Николаевская, Днепропетровская, Сумская. Смотрите, очень достаточно много сейчас как их называют. Засланных казачков, одним словом. Uh -huh. Ну, мы их называем, если по картам, Дергашная группа, но это те, которые, вот, видите, чтобы даже вот постоянно, да, в инфополе звучит то, что там разоблачили одну группу, разоблачили другую группу, причем используют очень хитро, вот как в Киеве было, читала, что путем того, что должны были что-то подорвать. Но э, им не сказали, что они подорвутся сами, да, вместе с, со всем тем, что на них было. В таком плане здесь надо быть очень внимательными всем. То есть они еще, видите, переходят к такой к скрытой террористической деятельности. Э, план обстрелов, да, до конца января. Ну, смотрите, планируют эта карта быстроты э, в ближайшее время. Ну, тут разные цели, в основном все, что связано с перемещением, с передвижением. Э, к сожалению, Киев уже с этим столкнулся. Все время карты показывали э, производство, какие-то, как они считают, информация есть производство. Вот. Теж треба дуже бути в ньому. І в днівної, ну, тобто є опасності по-любому. защиты з хорошого карти защити є. Якісь а, позитивні хороші зміни в плані обміну, постачання нової кількості зброї потрібної для України, очікується в січні місяці. Ну да, мы будем получать, только это не будет афишироваться в инфу. Информ... Ну так и должно быть, потому что иногда, как читаешь, передали то-то то-то. Ну уже сколько, третий год полномасштабной войны, уже пора бы научиться. А -а -а. То есть помощь тут будет идти. Я смотрю тут еще все, что касается энергосистем, либо же теплосетей. То есть цели у них, собственно, остаются те Опасности именно. И, естественно, видите, четкое понимание, почему, видимо, транс... перемещение и передвижение все время, перемещение и передвижение. Я прекрасно понимаю, что чтобы это не дошло до конечной цели. Со верим в то, что дойдет все до пункта призначения, не на нашей стороне. А, обмены чи моих моих? Давление Тут сильное давление извне. Сопротивление много обмана. Карта выбора. Я надеюсь очень на то, что будет. По-любому они будут. По-любому. Здесь как-то... Ну, как всегда, да, карта неожиданности. Тех, кто уже давно находится, в том числе в плену. Но это, видимо, вот как последний обмен был. Что-то будет им предложено такое. Вот они должны сейчас... Хотя они этого не хотят, понятно. Что-то им будет предлагаться, что, что они должны, как бы, себя показать, вроде как. Что они такие, в кавычках, хорошие. Даже слово не поворачивается, сказать. Ну, Итак, то, что они могут, с ними можно договариваться, что ли. Вот что-то типа такого. И, короче, играть, играть с миром. Угу. Ничего не изменится на право mm -hmm. Нет, там ничего вообще не изменится. Вообще от слова совсем. Поки не уничтожить это в корні, да? не унічтожить. Я дуже дякую вам, пані Олено, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Е, на жаль, на жаль, правда така на сьогоднішній день. Висновків е, фактично не робиться, принаймні світом не робляться вони. Тому шкода, звісно, хочеться вірити в те, що все ж таки отямляться, що все ж таки відкриють очі і почнуть робити якісь суттєві зміни, не тільки говорити, а переходити зрештою до дій. Сподіваємося, що а, найближчим майбутнім ми побачимо принаймні у прогнозах ці позитивні зрушення для нас. Зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі. Хочу нагадати про те, що у пані Олени є свій Ютуб канал. Доєднуйтесь до нього. Посилання знайдете нижче під цим відео. А також доєднуйтесь до нашого Ютуб каналу. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші свіжі нові випуски. Під цим відео чекаємо на подобайки, на ваші коментарі, на ваші запитання. Радо будемо давати відповіді у наступних наших ефірах. Ну і бережіть себе. Усім мирного, тихого дня. До побачення. До побачення.